Ребят, всем привет! Я, немного лохматая, на это сильно внимания не обращайте. Я, зашла... я купила в марте вот такое вот мыло за сколько? За 120. Ребят, всем привет! Я, была сегодня в марте. Точнее, не сегодня, а вчера я была в марте. Купила вот такое вот мыло салфеточное. Сейчас, секунду. Я, сейчас пойдем тестить его. Топаем. Топаем. Берем мыло. Так, открываем его. Блин, не открывается. Тут скотч. Вот, все. Я, наверное, возьму сразу 2 штуки, чтобы она посильнее промылась. Мне просто кажется, что она будет очень слабо мылиться. Берем, включаем воду. Ребята, я не знаю, как вам показать. Вот, мыло. Наливаю воду. Вау, она растворилась. Она мылится. Она хорошо мылится. Смотрите. Вау, классно очень. Мой руки, чисто. Труба, чисто. Труба. Кстати, я немного заболела, поэтому не судите сильно за голос, если он какой-то не тот. И сравниваем теперь с обычным мылом. Вот у меня обычное мыло. Делаю одну каплю, потом тихо, ничего не стекло даже. И мылим. Но мылится оно, конечно, посильнее, потому что я сделала чуть побольше. Вот так оно, мылится. Мы все знаем, как мылится обычное мыло. Мне кажется, вот такое уже салфеточное мыло почти есть у всех, но я немножко отстала, конечно, от трендов. Просто я в марте за ним еще не ходила. Сейчас мне приспичило, я вот сходила. Ребят, кстати, кто знает вот этот тренд? Ставим бесконечность в комментиках. Сердце, разбитое сердце и бесконечность в комментах. Всем пока, всех люблю и целую. Если что, я покупала это в марте, который